штук рулевой рейки Гранта. В итоге это не рейка, это карданчик. Вот именно вот в этом месте. Если быть точным. Сейчас покажу. Еще видите. Вот он, вал не двигается дальше. А вот сам болт. Бля, как тут неудобно-то. Вот как-то так вот все, блядь. Вот такая вот беда. Я уже рейк собрался, блядь, менять его. Ой.